Господа, расскажите немножко про коррупцию в Арабских Эмиратах. Есть ли вообще... Тут важный момент, да, это не коррупция, это подарки. Остановил тебя полицейский, и ты что-то нарушил, да, ты ему даришь подарок и говоришь, что это, ну, как бы это подарок. Не надо. Он уже не расценит это как подарок, я полагаю. Вообще у меня еще такой вопрос. Какие открывают возможности Дубай вот перед стартапами из России, вот идеями, проектами из России именно? Но тут есть фонды, которые занимаются инкубацией стартапов. Мгм. Есть некоторые юрисдикции, которые дают скидку 90% на 3 года на стоимость оплаты ваучера лицензии для IT-компаний. Но прям такого, чтобы здесь так яростно набирали и развивали стартапы, это Мгм. больше такая частная, скорее, инициатива отдельных фондов, Мгм. нежели вот государственная какая-то такая штука. Несмотря на то, что Дубай, он как бы про инновации, здесь очень любят проектировать инновации, Мгм. но не очень любят их воплощать, конечно, но это уже отдельный разговор. Это вот классические заголовки, типа в Дубае построят, в Дубае Мгм. разработают. Ну, нет, не разработают и не построят на самом деле. Но, Разработают и построят, но не через год, не через два, как обещают, а через ну, 5-10. когда-нибудь, да. Но самое главное, что открывает Дубай для российских стартапов и не только, это возможность вообще в принципе работать с миром. Да, то есть банковские счета здесь хоть тяжко, но открываются. Мгм. ВНЖ здесь получается без проблем. То есть Дубай дает сейчас особую возможность, да, для компаний из России просто работать. Вот. Если компания, конечно, таргетит не внутренний рынок, а хочет именно выходить на международных клиентов. Вот. Мгм. Спасибо большое. Сколько нужно времени на открытие компаний и какой минимальный необходимый капитал для открытия бизнеса? Компания открывается в среднем за 2-3 недели. Это если мы говорим о юрлице. Ага. Ну, наверное, вкратце просто по блокам, да, распишу, как выглядит классический путь человека, который здесь открывает бизнес. Мгм. Сперва-наперво открывается юридическое лицо. Туда входит много разных этапов, не будем на них просто сейчас останавливаться. Это занимает примерно 2-3 недели. Потом человек получает резидентскую визу, это тоже занимает где-то 2-3 недели, и потом он открывает себе счета. Вот. Мгм. И вот самый первый этап — это учреждение компании, когда получается лицензия на ведение деятельности, когда получается иммиграционная карточка, регистрируется название компании и так далее. На полный круг от начала регистрации компании и заканчивая корпоративным банковским счетом выходит где-то примерно 12-13 по себестоимости, да, не включая услуги. Это мы, если говорим о Дубае, о Мейнленд или о других, скажем так, относительно надежных юрисдикциях. Да, есть, конечно, в Эмиратах фризоны посреди пустыни, которые открывают очень дешево компании, но там вероятность того, что человек увидит корпоративный банковский счет, она стремится к нулю. Вот, поэтому мы не рекомендуем экономить на этом, если есть цель именно реальный бизнес открыть. Вот, и открываться лучше всего в Мейнленде, конечно. Вот. Мгм. И на Мейнленде, соответственно, стоимость полного круга с банковскими счетами, с банковским счетом корпоративным, с визой учредителя, с открытой компанией, вот все доп. Расходы обойдутся примерно в $13 тысяч. Мгм. Ну, я думаю, для бизнеса это достаточно небольшие деньги для бизнесменов, точнее, которые открываются. Да, гораздо в Европе есть гораздо более жесткие условия. Хорошо, господа, давайте поговорим, немножко затронем тему про налоги. И хотелось бы узнать, я слышал, что в Дубае очень-очень хорошая такая система налогов. Ну, вот хотел спросить, какая именно система налогов и насколько большой налог вообще на бизнес? Но я тут чуть пораньше говорил, пока что есть
ровно один налог, это 5% НДС за выручку с территории Арабских Эмиратов. То есть, если вы оказали услугу физическому или юридическому лицу, являющемуся резидентом Эмиратов, вы платите с этого 5%. Во всех остальных случаях ни личных, ни корпоративных налогов нет, что существенно, конечно, облегчает ведение здесь бизнеса и в плане финансовых затрат, и в плане бюрократии. Но вот со следующего года уже анонсировали, будет еще один налог. Это 9% на прибыль годовую, если она превышает $100 000. Собственно, это налог, который будут подпадать практически все, да, средние бизнесы уж точно, мелкие, может быть, еще как-то нет. Но тут, опять-таки, пока непонятно, как это будет работать, потому что есть ведь механизмы обхода в любом случае. Всегда можно на свою компанию оформить 25 вилл, 35 машин, искусственно занижать эту самую годовую прибыль. Но вот посмотрим. Да, вот прямо сейчас ситуация такая, что ты можешь пойти с карточкой, которая привязана к твоему корпоративному счету, снять с нее сколько угодно $1000, и ничего тебе за это не будет, потому что, собственно, налогов никаких в этом смысле нет, то есть налог на прибыль. И потом ты можешь сказать, что я деньги снял, просто оплатил кому-то что-то наличными. И даже счета с тебя требовать не будут. А если речь уже будет идти о том, что прибыль облагается налогом, конечно же, уже делать нельзя будет, но вот поживем увидим, пока все только анонсировано. На данном этапе, вот прямо сейчас, на данную секунду, никаких налогов, кроме вот этого 5% НДС нет, что, собственно, существенно упрощает, как я уже сказал, ведение бизнеса тут. Спасибо большое. У меня такой еще вопрос. На каком языке бухгалтерская отчетность и сколько стоит вообще бухгалтерское сопровождение? На английском языке вся отчетность ведется. Здесь по поводу того, сколько стоит. Наверное, разобью. Да, есть 3 вида отчетности здесь. Это ежеквартальный, так называемый VAT return, это возврат налога НДС, когда вы подаете декларацию со всеми своими транзакциями на территории ОАЭ, и с общей суммы выплачиваете 5%. Второе – это ежегодный отчет годовой по МСФО и, собственно, аудит. Каждый из этих отчетов стоит по-разному, конечно, есть разные компании, разный подход к этим отчетностям. Так вот, в среднем от $2000 в зависимости от количества транзакций. То есть, как минимум, да, если мы берем 4 ежеквартальных отчетности, аудит плюс и годовую отчетность, $12 000, от $12 000, при условии, что там совсем небольшое количество транзакций. Если, чем больше транзакций, тем дороже. И здесь, собственно, каждый решает сам для себя. Нанимать бухгалтера именно со знаниями МСФО, либо, собственно, дешевле будет просто отдавать это на аутсорс. Но $12 000 это минимальный порог, который нужно заплатить, если там транзакции совсем чуть-чуть. В остальных случаях 15-20 тысяч долларов в год и так далее, до бесконечности может доходить. Хорошо. Следующий вопрос такой у меня. Вообще, в целом, общение с госструктурами, с налоговыми происходит на каком языке? На английском. Все на английском, да. Более того, в целом, если в тот момент, когда уже у вас все нормально, все настроено, бизнес работает, все разрешения получены, все комплайенсы пройдены и так далее, вся эта коммуникация идет через портал, то есть вы даже с людьми даже переписку не ведете, загружаете все отчеты на портал, их принимают, все нормально, работаете дальше. Обновление лицензии то же самое, вы сканируете QR-код или вообще смс-ки, по-моему, сейчас можно продлевать, кто сам не пробовал еще. Платите нужную сумму, у вас все обновляется, работаете дальше. То есть пока у вас нет проблем, вы не общаетесь с никакими структурами. Господа, расскажите немножко про коррупцию в Арабских Эмиратах. Есть ли вообще, сталкивались ли с какими-то инцидентами? И в целом, что с коррупцией в этой стране? Тут важный момент, да, это не коррупция, это подарки. Это подарки за то, что вы общаетесь с очень хорошим человеком. Коррупция, знаете, коррупция, она имеет, слово само, оно имеет какую-то очень негативную коннотацию, да, когда человек делает что-то противозаконное и откупается от этого. А здесь
Небольшие подарки просто позволяют здравому смыслу обретать верх все-таки, да, над людьми, которые часто не хотят работать, не хотят там погружаться в сложный какой-то кейс, когда там вот тот же самый, да, там диплом специалитета, но вот они не знают, что это такое, а за 500 дирхам они вдруг начали знать, что это такое. Ну, то есть вряд ли здесь получится там откупиться от тюрьмы, вряд ли здесь получится там, не знаю, продавать что-то запрещенное в обход государства, но вот такая бытовая коррупция небольшая, да, там тоже неправильный, наверное, термин, потому что там полицейскому дать, это тоже бытовая коррупция, но нет, здесь это тоже здесь делать не получится. Вот именно когда вам нужно добиться чего-то, что по здравому смыслу должно произойти само собой, но оно не получается, можно сделать подарок вашему собеседнику. Хорошо, а если, например, остановил тебя полицейский, и ты что-то нарушил, да, ты ему даришь подарок и говоришь, что это, ну, как бы, это подарок. Ни в коем случае, нет, не надо. Да. Именно когда идет какое-то правонарушение, и вы хотите от него откупиться, то это... Он уже не расценит это как подарок, я полагаю. Он расценит это именно так, как полагается расценивать такой акт. Вот. Если, конечно, вы в этой ситуации не являетесь шейхом, тогда, конечно, в целом попробовать подарить подарок можно. В таких случаях, когда происходит правонарушение, ну, на примере, да, с полицией, если разобрать, на самом деле они все служители закона, все госслужащие, они все максимально адекватные люди, и с ними можно просто поговорить. Ну, то есть, да, здесь нельзя ходить пьяным по улице, да, если тебя остановят, то тебе, скорее всего, ну, по закону тебе грозит штраф в несколько там тысяч дирхам, но если ты как бы вот твой дом рядом, вот ты идешь домой, говоришь, дядя, извините, ну, скорее всего, просто как бы сделают замечание и все. Либо там до дома довезут, чтобы ты по улице не ходил. Ну, то есть здесь с людьми можно и нужно общаться, нужно с ними договариваться, и часто даже без денег. А вот законы, вот просто в России, если, например, не сильно нарушать, ну так, не совсем сильно, то как бы ничего тебе не будет. А вот в Арабских Эмиратах, я так полагаю, тоже что-то на грани есть, где не сильно что-то нарушил, ну, можно как бы, ну... Зависит от закона, потому что, например, ну, от автомобильных штрафов никуда не деться, они просто приходят. Если это что-то, ну, вот какое-то несерьезное правонарушение там на улице, ну, вот как до недавних пор, да, у нас обязательным было ношение масок, и реально можно было получить штраф в 3000 дирхам за хождение без маски, но при этом, ну, то есть к тебе, скорее всего, сотрудник бы подошел и просто сделал замечание. И там уже, если ты начнешь в ответ на него наезжать, там, качать права, вот тогда уже начнутся проблемы. Если действительно, ну, что-то ты там сделал не так, и ты как бы раскаялся в этом и с уважением отнесся к общественному порядку и к сотруднику, который тебя остановил, то абсолютно спокойно все происходит. То есть человеческий фактор может быть даже чуть выше закона, так сказать, да? Да, человеческий фактор здесь огромную роль играет. Это здорово, да. Все-таки можно договориться, если вдруг ты что-то нарушил, того не зная. Потому что все-таки арабская страна, мусульманские какие-то свои правила, обычаи, не все, может быть, все знают, как правильно себя вести в тех или иных ситуациях. Только в мусульманском, чуть быстренько добавили, не только в мусульманских обычаях, вот как раз у Никиты был пример такой, вот едешь ты на этом электронном самокате без шлема, здесь, оказывается, нужно носить шлем, я сам, например, не знал. Вот тебя останавливает полицейский. На самокате шлем. Да. Тебя останавливает полицейский и говорит, слушай, ты вообще шлем должен носить, там штраф, не помню, Никита, сколько тысяч? 1000. Да. Вот, соответственно, вот он берет твой ID и говорит, слушай, ладно, вот на первый раз прощаем, но при этом он твой ID вносит в систему. На первый раз прощаем, в следующий раз поймаем, будет штраф. И, соответственно, когда в следующий раз тебя, если поймают, если там ты будешь без шлема, он уже увидит, что одно предупреждение у тебя уже было, значит, ты уже точно знаешь, что такой закон есть, но ты его осознанно уже этот раз нарушил, поэтому будь добр, заплати штраф. Вот. Но в первый раз действительно отпускают, чаще всего отпускают без штрафа, но с внесением тебя в систему, что одно предупреждение у тебя уже... Да, главное это уважение и ни в коем случае не пытаться деньгами откупиться. Все, два правила.
Хорошо, спасибо большое. Вообще, еще такой вопрос касается, тоже очень много людей интересует. Что с русофобией вообще? Есть ли она в Арабских Эмиратах? Какие-то дискриминации относительно русских? Вот, расскажите, тоже интересно. Нет. Ну, короткий ответ нет. Я хожу Мгм. часто играть на волейбол, на пляж, и там очень много украинцев, такие же, которые сюда приехали, и нет, даже с их стороны нет никакого негатива. Ну, то есть люди сюда приезжают не для того, чтобы здесь ссор из своей избы, да, тянуть Мгм. сюда, а для того, чтобы здесь комфортно жить. Вот. Не со И в целом стороны... тут есть такой важный нюанс еще вот, политический. Ну, мы, понятное дело, очень много с русскоязычным сообществом соприкасаемся. За счет этого, конечно, мы там в курсе всего, что происходит. Ну, сами, понятно, новости читаем. Но вот если бы, например, представить, что мы там приехали не из России, а там где-нибудь там из, там, я не знаю, даже вот из Египта, да, намеренно не называю европейские страны, потому что европейские страны тоже вовлечены в этот текущий конфликт. Так вот, если мы приехали бы откуда-то вот оттуда, там, или там с Латинской Америки, там, с Аргентины, там, неважно, мы бы вполне вероятно, даже сейчас бы все еще не знали бы, что этот конфликт есть, и знали бы, но ну так вот, поскольку. Потому что здесь практически он никак не освещается, ни в новостях, нигде еще, там, может быть, какой-нибудь «Бегущий с тобой» внизу и написано. То есть ты смотришь, там, не BBC, да, вот, не европейские, там, не западные источники, а вот местные новости читаешь, освещение минимальное. Вот сейчас идет война в Йемене. Вот вы знаете о том, что она идет? Вот, и даже вот те, кто сейчас смотрит это видео, знаете ли вы, что идет в Йемене война? Вот, скорее всего, нет. Ну, там, большинство не знает. Вот точно так же о войне в Украине знают тут. У них очень такая принципиальная позиция здесь, на Ближнем Востоке в целом. Так, ну, не будем политизировать это, да, но конкретно были же боевые действия, и очень много на Ближнем Востоке, и они так не освещались, в принципе. И на их взгляд, то, что сейчас происходит там, для них на Западе, точно так же не должно освещаться здесь, ну, вот как и так. То есть, как освещался в свое время там Иран, Ирак, Афганистан, западные СМИ, вот, они считают, что точно так же должно освещаться вот то, что происходит сейчас, там, дела Запада, и поэтому какой-то русофобии или еще чего-то здесь вот... Это вот есть ровно в той же степени, да, в какой там в свое время, там, не знаю, была там Афганистан-фобия, я не знаю, кого угодно еще фобия, ну, на таком примерно уровне. Хорошо, спасибо большое. У нас сегодня как раз те темы, которые я хотел с вами обсудить и у вас узнать, что как конкретно происходит в данный момент в Дубае. И для наших зрителей вот эти вопросы как раз-таки от них поступают чаще всего. Я у вас выяснил. Спасибо большое. Мы еще, я думаю, проведем с вами одно интервью, как раз-таки, что касается бытовых вещей. Это школы, это медицина. Вот эти все вещи мы тоже обсудим. Но в рамках этого интервью. Благодарю еще раз вас за великолепную беседу и до новых встреч.